Ну, прежде всего, поздравляю ребят, руководство, болельщиков с тем, что мы прошли данный этап. <coughs> что касается игры, я бы разделил на два разных тайма. В мы полностью владели инициативой, владели преимуществом, но концовка наших атак оставляет желать лучшего. Очень много работали назад, я в перерыве. <coughs> И делал акцент на этом, что... В принципе, в принципе, в начальной стадии выполняли то, что и э, от нас требовалось. А вот в концовке немножко не хватило, наверное, э, хладнокровия, спокойствия, скорости, уверенности в себе. Э, я э, после э, прошедшей игры сказал, что у нас два э, равноценных состава. И сегодня мы задействовали тех футболистов, которые э, не получали игровую практику в предыдущих матчах. Вот. Э, были опасения, что не хватит, нет игрового тонуса, не хватит именно в концовке физических сил, физических кондиций. Команда «Оболонь» провела поединок, в принципе, практически основным составом. Вот, поэтому второй тайм, наверное, сказалось отсутствие игровой практики, отсутствие mm -hmm. физического, физических кондиций в плане того, что у нас не было у тех футболистов, которые вышли на футбольном поле, игрового тонуса. Вот, поэтому довели игру до серии пенальти ну а серия пенальти это уже лотерея в принципе нам сегодня повезло больше опять же наверное благодаря уюту теплоту теплоте э, той царит на нашем стадионе вот. поэтому э, всех еще раз победа ну вы знаете э, ярослав котляров э, футболист который э, пришел к нам из команды премьер лиги э, он был в обойме э, несколько игр он провел в премьер-лиге, поэтому я очень доволен его действиями, уверенно, спокойно, хладнокровно, в принципе, ну, риск, вы знаете, выпуская футболистов на любой позиции, это своего рода риск, но именно в Ярославе сегодня я ни чуточку не сомневался.